всем привет. Продолжаем спасать. Да, скрабание у нас идет. Давайте посмотрим, как у нас пошла парамания. Храм парамитов 100%. Гнезда парамитов не указано. Ну видимо оно как-то внутри все, поэтому. Ну в общем, в скрабании мы ничего не потеряли. Продолжаем испытание парамания. Или наоборот, я опять перепутал. Да, скрабание. Ну и собственно следующий у нас скрабание. Скрабание. Я узрел скрабанию, безжизненную пустыню. Кладбище скрабов, когда-то бродивших здесь. А ныне их режут, погубят и перетирают в пирожные. Эти создания гибнут ради наживы. Эй, подпишись. Испытание начинается. Век. Он же может спрыгнуть, да? Или он не может спрыгнуть? Пока не видит тебя. Ну а то, что он не слышит, спрыгнет. Чтобы оседлать Илума, встань перед ним и нажми X. Там где, да? То есть я не смогу уйти. А, нет, смогу. Перед Ты увидел? Ты увидел? Да, он был с другой стороны, но он спел. Спал. Да. Идем здесь. Тебе надо вылезть. Он там спит, да? Ага. Смотри, здесь надо будет его убить. Понял? В смысле, помню. Он может за мной же, да, побежать? Эй. Ну ладно, наверх не надо. Я шука. Вот, смотри. Здесь же вот и вот. О, ты не зараханился, тогда его убил. Ты такой. Даже ему смешно. Может, надо повредить силать? Повредите его. Ну, просто его испугать можно было. Если что, я здесь перепрыгну, Ага. то тот проснется. В принципе-то и ладно, да, наверное? А ты заметил, он даже его не коснулся. Я не знаю, что Это что-то дало. О, смотри, я даже здесь не работаю. потому что я далеко стою. А вот эту часть, видимо, я не осилил. Он далеко, да? Вот, А может быть, здесь нужен лун? да, мне его надо еще призвать. А может быть, это с помощью вот этой штуки, ты же видел, тогда запрыгивал. Вот, сейчас я могу его. А можно мне поделать его? Ну, что-то я обезвреживаю мину. О. Надо сохраниться. Либо давай тогда О! также играть поровну. Ага. А что он прыгает? Там вроде один раз. А. нажимал. Так он, кстати, видишь? Колокол, скала, по вибрации, призыв его. Давай тогда по очереди, ладно, по Давай, смертям. теперь я. Скрабания каньоны глубокие и широкие, через них перенесет тебя стремительный элум. Ну на, беги. Садись.
Сохранись. И вперед. На старт, внимание, лум. Аж бурю баря эбок. И перепунка. Так ты что не нажимаешь на прыжок? Отлично. Ой. Вот он же прыгнул и остановился у края. Ага. Ты зачем его сбросил? Молния несется лум по косогорам. Осталось лишь умаслить местных ненасытных. Ну этот этап я буду, значит, проходить. Обрети духовные кольца. Сейчас опять пароли, наверное, да, всякие? Здесь надо пароли. А, видимо, здесь и будет духовный квест. Скажи. Вверх, вниз, вверх, пук. Вверх, вниз, вверх, пук. Okay. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Мне кажется, это сел. Здесь видишь такой шук? Это значит до конца. Ой, здесь надо. Ой, наверх. Оп, вниз. Вниз, вверх, вниз, вниз, вверх, вниз. Вниз. Смотри, даже здесь. Ага, разыскивать его. Тебя разыскиваю. Давай, пароль, говорит. Hello. Give me password. Давай, говорит, пароль. Wait here. Password. Пароль, говорит, Тами. Что он сказал? Окей, говорит. Пароль. Написано. А может быть эффективнее прокататься на улоне? А, здесь и нужно на улоне. А, ну, я его часто выпустить. А тогда их видеть. Потому что я это не вижу. Здесь тайминг. И был готов поколебаться перед храмом вдалеке. Это мой. На, держи. Ползут. С разгона в стенку, да? А, помедитируй, посмотри. Какие духовные кольца? Ну, опять то же самое. Давай, поехали вниз. Или вверх, здесь вверх. Извини, здесь подсказка, видишь, он кушает, и смотри, там на дощечке нарисованы пчелы, что и он убегает от них. И вот здесь написано, смотри, лум. Лум любит мед, но ненавидит пчел. Угу. А там как раз и пчелы. Ой. Здесь не пройдешь, здесь кольцами нужно разбить. Он уже сломанный, и нужно еще найти пчел. И как их сюда притащить? Не торопись. Hello. Hello. Вверх просто. Hi. Password? Hey there. Nope. Give me the Какой, password. какой Просто пароль? пароль. А здесь, ну, там был вниз, вверх, вниз, пук. Здесь, возможно, другой. Давай, вниз, вверх, вниз. Wrong. Нет, You видишь, know говорит, the password? неправильно. Давай, искать надо. Пойдем отсюда. Где-то надо найти. Ну, давай ниже, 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 ниже спускай. Вот такой вот надежный товарищ. С нами отдыхает.
А может тут сам сможешь пробежаться? Сохранись. Давай попробуем пробежать. Чё, вставать надо было, что кто-то стреляет. Так. Может, надо назад? Вдруг там будет порой. Так мы только что туда. Ну, сходи, посмотри. Просто куда? Ой-ой. Может, надо будет пробовать порой? Может быть, вверх, вниз, пуп. Нет. Hello. А здесь есть что-то? Посмотри, под ним, может, там нет? А, пока нет. Да? Hello. Password, please. Сказала. Пароль, пожалуйста. Nope. Вот заметь, он говорит нет, значит с нижней начинается. Nope. Нет, Give me the password. низ вверх не работает. Давай, низ. Снова низ. Вот, снова вверх, наверное. Еще раз вверх попробуем. Password? 2 раза вниз, 2 раза вверх. Oh, I don't know what they feed to up there. Okay. Видишь, 2 раза вниз, 2 вверх, 1 раз вниз и потом... Но это нечестно. Это было нечестно. Почему? Мы его, по сути, как бы вычислили. Мне кажется, ты его должен был где-то так найти. Давай-ка поищем. Думаешь, здесь не выжить? Нет, здесь только на углу не можно. Если его... Ну, смотри. Вон он пароль. Видишь? Ой. Ой, а я ее сломал. Блин, ну это тоже нечестно. Круто же. Ага. Надо просто бежать тогда, когда он спиной стоит. Смотри. И тогда все будет в порядке. Смотри. Вот, хоп. Смотри. Они как бы видят, но... Это заметит, не страшно. Не страшно. Вот, сейчас видишь, не видит. Вот, и теперь смотрим. И вот нам песенка. Вниз. Вниз, вверх, вниз. Смотри, это как будто он. Да? Сохраняемся. И также обратно. Ну, куда он отвернется? Не страшно. Ой, я поторопился. А здесь птички, так что нет. Блин. Я вообще-то подлечиться хотел, потому что сегодня птичку. Не-не-не. Это же моя миссия. Ну ты погиб же несколько раз. Нет, это не честно. А как мы? Потому что это моя игра. В общем, отжимают у меня джойстик. Не хотят поправить. Ну, взрывай здесь. Подальше так встанет, а там очень много мин. Да, чуть подальше. Ой, Посмотри, сколько у тебя жизни. Y нажми. Хотя мало. Хотя смотри, сколько птичек. Ты сохранился перед тем, как и стрелять? Загрузись. сначала с теми не пойду. Запомни, Б, чтобы время не тратить. Слышишь? Ага. Смотри, тут что-то капает, видишь, падает. Там, наверное, пчелы сидят. Сейчас ты их спугнешь, и тебе нужно быстро. А, у них же даже написано, нужны пчелы. А вон они. Давай. Стой, остановись. Сохранись, на быструю сохраненку сделай. Все, отлип, пойдем. Тебе вниз нужно.
Надо сейчас понять. Нужно голову он второй пойдет. Надо взорвется. Надо тогда нажать. Ну, Ой, вообще, как вариант, можно попробовать вернуться обратно. и надо получить. А что ты, кстати, с кольцами не побежал? Надо было кольца забрать, а он, наверное, не пролезет. Ну-ка. Ну, смотри. Я здесь не видно. Это что такое обладать? Hello. Password? Give me the password. You did the thing. Password? А это другой пароль, что ли? Ну что, пароль-то можно опять угадать? А, ну это на лоне, видимо. А какой был пароль первый, ты помнишь? Там был, по-моему, вниз. Вниз? Нет, вниз? Give me the password. Вниз? Нет, Listen, the password, не please. который сейчас, а перед этим. В пещере. Give me the password. Видишь, он сверху начинается. В пещере там был чувак, там наверху сидел. Ты еще запрыгнуть к нему хотел. That's not it. Give me the password. Okay. Ну это опять-таки, видишь, угадали. А где-то же он должен быть. А, ну блин, вот же он. Ну ладно, здесь хотя бы это еще сойдет. Тот же он. Перепрыгнуть просто надо было. И поехать вниз. Ну как мы так проглядели, поднимались же. Видишь? Ну-ка. Вверх-вниз, вверх-вверх. Ну вот. С другой стороны, непонятно. А, так, ну подальше стать. Я таки можно и закультивировать. Семена уничтожили. Копатыч мой. Погнали. Копатыч. Снова зарядил, да? Забрал сейф почти до неба, но клятву сдержит мудаком дойти до храма. На этом будем заканчивать. Всем пока-пока. Всем пока-пока.